Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Давно мы с вами не виделись в таком формате. И, честно говоря, это очень грустно. Ну, я думаю, что все прекрасно понимают, чем это было обусловлено. Сегодня достаточно удивительный день для меня. Вы все помните, что с февраля месяца, с момента утверждения состава правительства, мы работали по стабилизации социально-экономической ситуации. Я, в частности, занимался вопросами социального сектора, курировал проекты в социальной сфере. И могу вам сказать откровенно, что за истекшие 3 месяца мы подготовили достаточно большое количество интересных проектов, которые должны быть запущены уже до конца текущего года. В частности, была начата работа над подготовкой новой школьной программы, в которой упор должен быть сделан на, естественно, научные и математические дисциплины. Над этим сейчас работает Министерство образования, Кыргызская академия образования, и эти проекты уже находятся на завершающей стадии. Я думаю, что уже с сентября месяца мы сможем увидеть отдельные изменения, а если позволят финансовые возможности, то и увеличение количества часов предметов по другим направлениям. Большая работа была проведена по внешкольной подготовке, внешкольному образованию. Кроме того, мы начали работу над запуском проекта по школьной медицине. Уже на сегодняшний день на согласовании находятся соответствующие инструкции и нормативные документы. Что подразумевает этот проект? Этот проект подразумевает, что в каждой школе, в каждом районе, в каждом населенном пункте будут медицинские кабинеты, будут дежурить медицинские специалисты, которые на ранних стадиях будут работать с детьми по выявлению заболеваний, по помощи, по поддержке, по сопровождению детей, по лечению, проведению вакцинации и других соответствующих направлений. Это очень большая комплексная задача, и я надеюсь, что она будет завершена в те установленные сроки. Был подготовлен большой проект по запуску школьной лиги. Этот проект на первом этапе подразумевает реализацию 3 дисциплин. Это футбол, баскетбол, волейбол. Должны быть начаться соревнования между всеми школами по этим дисциплинам с привлечением агентства по спорту, тренерского состава, спортивных федераций. То есть и игры будут проводиться между всеми образовательными учреждениями по всей стране, а финальные игры должны будут проводиться в Бишкеке. Начата работа по внедрению школьных тактических игр, военных игр. То есть, если кто-то из вас помнит, то это возрождение отдельных элементов по игре «Зорница». То есть в старших классах будут в игровой форме развиваться навыки тактики, ориентирования на местности, нормы ГТО, с привлечением страйкбольных, пейнтбольных элементов и так далее. То есть это очень такая большая, серьезная работа, которая проводится вместе сейчас с Министерством обороны, с правительством. Ведется сейчас активная работа по реализации проекта создания спортивного городка на площади более чем 20 гектаров. Там должны будут размещены и футбольный стадион, и ледовая арена, гимнастический зал, дворец спорта и другие спортивные
объекты. Это очень масштабный проект, который держит под контролем президент нашей страны, и я надеюсь, что коллеги доведут эту работу до логического завершения со стороны правительственных институтов. Вы знаете, что ситуация с пандемией, к сожалению, у нас сохраняется. Нам удалось в определенной степени сдержать эту ситуацию. Места в учреждениях здравоохранения для больных с коронавирусной инфекцией есть, запасы лекарств есть, но мы с вами добились поставки сюда вакцины «Спутник Ви», проводится активная кампания по вакцинации, уже более 56 тысяч человек вакцинировано, и эта работа будет продолжена. Сейчас в правительстве есть новый заместитель председателя Кабинета министров по социальному блоку, и она держит эту ситуацию уже на своем личном особом контроле. Подготовлена новая редакция правил по регистрации лекарственных препаратов и изделий медицинского назначения. Сейчас это постановление находится на согласовании с государственными органами, и если этот документ будет принят, то он кардинально изменит ситуацию и расширит конкуренцию с точки зрения обеспеченности медицинскими препаратами, лекарствами, изделиями медицинского назначения. Много, на самом деле, было заложено инициатив и проектов. Я искренне надеюсь, что команда правительства, председатель правительства, Кабинета министров, курирующие заместители председателя Кабинета министров по своим направлениям, они доведут эту работу до логического завершения, и мы уже к концу года получим реальные результаты той работы, которая была сделана. Я со своей стороны старался прикладывать максимум усилий для того, чтобы изменить ситуацию, улучшить ситуацию в социальной сфере, помочь председателю Кабинета министров, помочь президенту. И надеюсь, что в определенной степени это удалось сделать. Наверняка вы уже все знаете новости, которые были с утра. У нас состоялся очень открытый, теплый разговор с президентом нашей страны, с Владимиром Владимировичем Джапаровым, по ситуации с председателем Кабинета министров. Вы знаете, что сейчас очень много стратегических направлений есть по улучшению экономической ситуации в стране, по продвижению проектов внутри страны. И было поддержано решение о моем назначении в Российско-Кыргызский фонд развития со стороны руководства. Это очень ответственная задача, очень большая задача, тем более, что в ближайшие дни нам предстоит решать задачи по модернизации деятельности фонда, по возобновлению прямого финансирования фонда и по реализации и финансированию реальных проектов, направленных на улучшение экономической жизни, улучшение жизни наших граждан. Решение было абсолютно согласовано, и я поэтому хотел вам лично сообщить об этом во избежание каких-либо неправильных толкований или инсинуаций в этом вопросе. Я по-прежнему остаюсь с всеми вами, с каждым из вас.
В этой ситуации я, наверное, буду общаться с вами чаще и буду стараться также оперативно реагировать на ваши обращения, на ваши пожелания. Особо хотел бы сказать огромное спасибо и большую благодарность всем вам за вашу поддержку, за ваши предложения, за вашу критику. Это то, что помогает нам двигаться вперед, двигаться дальше и вносить коррективы в те решения, которые принимаются для развития нашей страны. Поэтому каждому из вас еще раз огромное спасибо. Будем на связи, будем в тесном контакте и до скорой встречи.